крупную сделку, необходимо забросить в систему дополнительное топливо. Разработчики, а это китайская компания OneChain, решили создать в качестве этого дополнительный токен и назвали его ГАЗ. Стоит отметить также, что майнить эту криптовалюту нельзя. Есть определенное количество монет, 100 миллионов, половина из них выпущена на биржу по системе ICO, а другую разработчики придержали у себя. А вот как раз топливо ГАЗ майнить можно. Но майнинг происходит следующим образом. Вы покупаете основную монету NEO, держите ее на своем кошельке, а уже газ как бы генерируется, майнится сам собой. И также газ является токеном для оплаты комиссий. В принципе, это можно наблюдать, если вы купите, допустим, на Binance NEO и, допустим, застейкаете его там же, то увидите, что дополнительно у вас будет также генерироваться газ. Также здесь применяется такой же алгоритм Proof of Stake. Монеты генерируют сами себя, поэтому майнерам здесь не обязательно покупать какое-то дорогостоящее оборудование, асики, видеокарты и вообще заморачиваться с какими-то мощностями. Какие есть преимущества у этой монеты? Ну, в первую очередь, это широкий функционал, намного превосходящий функционал эфира. Криптовалюта открывает отличные возможности для разработчиков. Второе – это публичность компании и опытная команда разработчиков. Также их сотрудничество и заключение каких-то таких мощных контрактов с корпоративными гигантами. Активная борьба OneChain за легализацию открывает взор на определенные перспективы. Если данную криптовалюту легализуют, это привлечет огромное количество инвесторов, а капитализация NEO, естественно, вырастет в несколько раз и даст всем инвесторам иксы. Также у этой криптовалюты есть свои недостатки. И первое, наверное, самое главное, так как в принципе сейчас власти Китая негативно настроены вообще на рынок криптовалют, соответственно, под какие-то санкции попадает в первую очередь и NEO тоже. Второе, так как все узлы аккумулирования ГАЗ принадлежат OneChain, другими словами, NEO хоть и подается нам как децентрализованная структура, но на деле она является централизованной, поэтому в принципе блокчейн держится в одних руках в каком-то узком кругу людей. У OneChain есть технические возможности для отслеживания транзакций владельцев монет. При желании они могут передать информацию властям, если те ее запросят. Также они могут регулировать курс частично и блокировать деньги на счетах. То есть это такие, серьезные недостатки. И далее я подготовил краткий обзор и какие перспективы дальнейшей этой монеты. Здесь хочется сказать, что то, что я показал и буду говорить на графиках, это только мое мнение. За вами, конечно, остается принимать свое мнение, анализируйте график, думайте сами и инвестируйте в этот рынок только свободные деньги. Вот на сегодняшний момент мы видим, что цена уже долгое время консолидируется и тестирует цену $27. В принципе, это является хорошей поддержкой, и от этого уровня можно покупать. Если мы говорим также о негативе, то в принципе цена
себя это 260% прибыли. Но уже воспользоваться моим советом или нет, решайте сами. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, поставьте лайк. Это мотивирует меня в дальнейшем на создание новых роликов. Также внизу в комментариях напишите свое мнение, какое есть у вас мнение на эту криптовалюту, какие вы видите перспективы. И на этом у меня все. Всем спасибо, кто досмотрел видео, и пока.